Короче, сейчас мы поедем в заброшенный лагерь. Если мы его, конечно, найдем. Но мы постараемся. Короче, лагерь так и не нашли. Психанули, решили немного перекусить. Успокоиться маленько. Давай, Ноля. Нет, не съем. Все равно будет, как ты кушать. Кругом крапива с нас ростом, и мы с Серегой заблудились. Где? Где-то в глубине леса нашли какую-то постройку, сейчас пойдем посмотрим. Вот такой вот здесь домик. Едем дальше. Проезжаем еще одно интересное местечко. Успеем домой, Лёш, смотри какой. Да. Ураган идет. Что-то там намечается. Пора домой.